Витязь читает стихи. От алкажа и пелодин. 10 лет. Сергей Есенин. Сестре Шуре. Ах, как много на свете кошек. Нам с тобой их не счесть никогда. Сердцу снится пушистый горошек. Звенит голубая звезда. Наяву ли бреду ли с просонок. Только помню с далекого дня. На лежанке глупый котенок. Безразлично смотря на меня. А еще тогда был ребенок, но под бабкину песню вспом. Он пристался, как юный тигренок, на оборонинный ей бог. Все прошло, терял я бабку, а еще через несколько лет скота того сделали шапку, а ее носил наш дед. Витязь читает стихи. От алкажа и пелодин. 10 лет. Сергей Есенин. Сестре Шуре. Ах, как много на свете кошек. Нам с тобой их не счесть никогда. Сердцу снится пушистый горошек. Звенит голубая звезда. Наяву ли бреду ли с просонок. Только помню с далекого дня. На лежанке глупый котенок. Безразлично смотря на меня. А еще тогда был ребенок, но под бабкину песню вспом. Он пристался, как юный тигренок, на оборонинный линию кругов. Все прошло, терял я бабку, а еще через несколько лет скота того сделали шапку, а ее носил наш дед.